Здравствуйте! Как видите, опять занимаюсь серьезным делом. Сегодня я буду разрезать шишечки, а потом заливать водкой. Почему опять говорю? Потому что шишечки я уже варила варенье. Мы специально ходили, собирали, искали, рвали шишечки. А это так случилось, что встретили в лесу, можно так сказать, сосну, которая больше всего пострадала во время вот этого урагана, который был, который нам нанес много вреда на дачном участке. А это просто сосна наполовину обломалась и упала, соответственно, на землю. Но увидев, что находятся на сосне эти шишечки, потому что не на каждой и не всегда можно встретить шишечки, мы постарались сорвать сколько могли. Что я буду делать? Вот как видите, у меня стоит 2 банки. Вот здесь литровые банки водка и пустая банка. То есть варенье я уже на этот раз варить не буду. Вот так разрежу, чтобы водки был больше доступ к шишкам. И залью водку. Сделаю такую водочную спиртовую вытяжку шишек. Понятное дело, что пройти мимо нельзя было. И как видите, я в перчаточках. Хотя собираю их там без перчаток, потому что не рассчитывали, что нам вот так повезет. Ой, так, что полезные, какие свойства? Полезных свойств много. И когда вот таким способом, заливая водкой, сохраняется лучше всего. И все, что есть хорошее в шишках. То есть, почему водочная, водочная, вот именно правильно, водочная, а не спиртовая. Водочная это, ну понятно, тем более у нас спирт, разведенный водой. Есть такие разные вещества, которые хорошо растворяются и водой, а есть что спиртом. А когда вы заливаете водкой, это как раз самый лучший вариант. Там и спирт, и вода. Поэтому все полезное уйдет в водку, и вы тогда сможете принимать. Ну, а если, допустим, вы кипятком заливаете одной водой, там и температура еще, и если провариваете, то есть, как правило, разрушаются витамины. В этом случае и витамины сохранятся, и микроэлементы, и все остальное. И как видите, что перчатки. Почему? Потому что смолы. Как видите, я когда варенье варила, не мыла, не замачивала, ради того, чтобы смолы сохранить. Так и в этом случае защищаю себя руки, потому что отмыть можно, это не проблема. Так получилось, что дважды рвала шишечки, и руки потом отмылись, конечно. Но зачем, если есть такие вот одноразовые перчаточки? Порезали, что вам надо, сделали и выбросили. Это даже не многоразовые. Как видите, у меня здесь есть даже иголки сосны. Я их тоже не буду выбрасывать. Все пусть сюда идет. В таком случае ничего лишнего не бывает. Итак, какие хорошие
свойства имеют шишки. И оказывается, их можно на протяжении лета собирать. Это вот для варенья надо, чтобы они такие зелененькие были. А когда водочная настойка, вот до того, что даже весной. Итак, значит, я рассказывала о сосне дереве и говорила, что у кого сердечно-сосудистая система, то надо подальше держаться от сосны. Именно я и имела в виду энергетику сосны, то есть энергия солнца, много потом возбуждений и всего остального. Поэтому я говорила, именно от сосны, самого дерева, надо держаться чем подальше. Но шишечки, как оказывается, очень хорошо при сердечно-сосудистых заболеваниях. Даже снижает давление. Проблемы у кого с сосудами, с аритмиями и все остальное. Поэтому энергия дерева — это одно, а полезные свойства самых шишек — это совершенно другое. Ну и понятно, если здесь есть смолы, то говорит о том, что хорошие бактерицидные свойства. Поэтому, когда люди простывают, бронхиты, воспаление легких, легкие простуды, хорошо вот принимать такие настойки для профилактики, ну и во время лечения. Ну, конечно, если уже какие-то серьезные проблемы, как нас всегда советуют, самолечением заниматься не надо, а обращаться к врачу. Но в любом случае вот такие настойки, они не помешают. Ну и понятно, что здесь водочная настойка, то люди, у которых есть какая-то зависимость, то лучше не провоцировать. Возможно, водкой себя, возможно, сделать какие-то, просто запаривать. Так что вот такие нюансы надо учитывать. Ну и опять хочу в таких случаях предупредить, что любое лечение растениями, природные, то есть такие вот как этот вариант с шишками, рано или поздно оно может дать обострение. И я каждый раз, когда делаю какие-то настойки, что-то там советую, я говорю, где-то на 5-е сутки, на 4-е, у кого как, произойдет стадия обострения. Поэтому не надо бояться этих стадий обострения. Это говорит, что все хорошо, все нормально, все сработало, но такой момент надо пережить, не пугаться, не кричать, что зачем я это все делала, зачем я повелась, мне только хуже. В таких случаях надо просто уменьшить дозу приема таких настоек. И это и связано с травами, с грибами, вот трутовиками разными, вот с такими настойками шишек и много других. Поэтому такому обострению, с одной стороны, надо радоваться, хотя не очень-то приятно. Но вы должны понимать, что только через обострение, то есть воспаляется, увеличивается, потом идет стадия уменьшения,
и выздоровления. Это не таблеточку, которую вы приняли, и вам сразу боль прошла, и якобы все хорошо. А на самом деле это там снимается какая-то острая стадия, и загоняется в более такие хронические, а само лечение не происходит. Поэтому мужчинам даже советуют при импотенции, потому что такое импотенция? Это в первую очередь проблема с сосудами. Не с простатами, как можете люди думать, а сосуды, эластичность сосудов и всего остальное. Поэтому раз говорится, что сердечно-сосудистая система, значит и хорошо сработает при импотенции. Кто этими вещами интересуется, понимает, о чем я говорю. Но, как видите, процесс долгий, чтобы не затягивать. Сейчас я выключу. В основном я все сказала. Дорежу. И потом объясню дальше, что надо делать и как принимать. Ну, почему режу? Потому что можно просто бросать шишечки, не резать, они небольшие. Но все-таки, видите, сразу доступ внутрь шишки. Все-таки все равно шишечку защищает вот эта вся оболочка. А нам-то интереснее, чтобы в водку перешло все полезное. И это полезное быстрее перейдет в водку, если мы сделаем доступ. То есть, возможно, даже меньше времени понадобится. Невозможно, да? Меньше времени понадобится. Поэтому даже, как видите, здесь совершенно есть маленькие шишечки. Но я их все равно хотя бы на две части разрежу. Ну и так, продолжение. Как видите, я уже нарезала. Здесь осталось немножко, но я их резать не буду. Я их просто оставлю. И за несколько дней помаленечку просто съем. Они мне нравятся. Они такие кисленькие. Вот их тут вообще все сразу, видите, жую, все сразу в организм попадает. И вот какое кисленькое. Как правило, все настойки, все травы делаются из расчета 1 столовой ложки на стакан. Но так как на данный момент шишечки это не высушенные, а это в сыром виде, то его надо, ну, вместо 1 стакана 3-4, вместо 1 ложки 3-4 ложки, как минимум. Поэтому 2, 3, это раз, 2, 3, это 2 стакана, значит пол-литра. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, значит, сюда как раз можно
будет литры залить вот это количество. Но что его оставлять? Оно уже тем более нарезано. Как говорит, кашу маслом не испортишь. Вот я все это выбрасываю. Просто таких концентрация будет сильнее. Значит, просто принимать надо будет меньше. И все. Решается все очень просто. Вместо того, чтобы пить водку большими количествами, вместо столовой ложки будете чайную ложечку, а то и даже половину чайной ложечки. Это будет лучше всего. И все это заливается. Теперь понимаете, почему литр, а я брала 1,5 литра. Все это закрывается крышечкой и ставится в темное место. Можно в шкаф куда-то поставить, можно просто чем-то накрыть, чтобы доступа. Потому что считается, что лучше всего и хотя бы раз в сутки взбалтывать каждый день. И все это будет стоять 2 недели. После 2 недель вы можете это процедить, эту настойку, и принимать 2-3 раза в день по чайной ложечке. Ну, в этом случае меньше. Разводить на полстакана воды. И можете процедить и шишки вылить, но это имеется в виду, что через 2 недели оно уже почти готово. Но если вы даже позже его процедите там, или вообще оно будет там оставаться, ничего в этом страшного нет. Ну, возможно, даже и полезнее будет. Так что мне осталось сейчас спрятать в шкаф. Я, как правило, в шкаф спрячу. И через 2 недели буду принимать. И вот поэтому я себе оставила немножко шишечек. Можно ее в холодильник поставить и принимать. Здоровья вам! Всего вам хорошего. Подписывайтесь. Пишите комментарии. Поддержите меня. До свидания. До следующих видео.